Приветки, котятка! Сегодня мы будем играть обе, но ты проклят, оно так называется. И попытаемся его пройти до конца. Всем приятного аппетита, кто кушает или пьет водичку. Простите, это холодильник. Мы уже на спавне, тут девочка. И смотрите, какое обе большое, длинное, ну такое себе. Типа, так, что нам выпадает? Непременный страх. Смотрите, какой собачка. Очень милый. Тут, короче, обе, ну, оно такое разноцветное. Шрек. Ну, обычное, разноцветное, ну, не очень современное. Нечеткое зрение выпало. Окей. Пока что... Ой. Пока что мы проходим этот этап. Солнышко. Так, что нам выпадает? Смотрите, какая я маленькая. Так. О, все правильно. Я угадала. Оп. Рекламы. И нам выпадает лунная гравитация. Круто. Оп. Читерим чуть-чуть. Ой. О, это случайное заморожение. Ой. Ё-моё. Ого. Корова, что? И нам проклятие жирафа выпало. Оп. Высокие каблуки. Ну, нормально. Пока что проходим. Нам еще вот столько осталось. Ну, почти прошли. Почти. Но почти не считается. Бекон? Что? Боже, какой он бедненький. Поставьте лайк или напишите сердечко в комментах, если вам его жалко. О, снова я. Котенок! Очень милый. Боже, он такой милашка. Просто. Мяу. Зеленый? О, все по зеленому. Ё-моё. Так. Невидимый. Ну ладно. Ну это легко. Оп. Ё-моё. Нужно с первого лица. С первого лица, кстати, у меня не очень. Я не люблю с первого лица играть. Ну, не выходит. Хотя сейчас вышло. Если челик, короче, получает повреждение или умирает, вы также умираете. Или повреждаетесь. Короче, это очень не круто. Потому что кто-то может упасть или капутнуться, и ты тоже капутнешься. О, все. Прыгающие ноги. Ё-моё.
13 секунд. Ну, нормально. Ой. Ага. Я могу умереть. Ну да ладно. О, нормально. Оп. Ой. Ё-моё. Оп. Туман. Ну, он не очень крутой. Потому что не сильно все видно. Хотя нормально, нормально. О, мы почти дошли. Ема. Котятки, мы почти дошли реально. Простите за мой голос. Слепое передвижение. Типа мы когда идем, мы ослепляемся. Мы ничего не видим, короче. Вот. Ой. Оп, оп, оп. О, все. Пицца. Ням-ням. Что? Я такая маленькая. Ё-моё. А. Мы почти дошли. Ема. Юху. Так обычное обе, но тут разные, типа, тебе даются, где-то 16 секунд даются разные проклятия. Хотя есть и не проклятия, типа, тут не только проклятия. Так что выпадает? Тралалеру тралала. О май гад. А для чего я прыгаю? Она за меня прыгает. Юху. Оп, оп. Ема, котятки, мы дошли. Я думаю, на этом мы будем заканчивать. Так что всем пока. Люблю вас, котятки. До встречи в новых видео. Юху. Это первое видео с моим голосом. Поэтому до встречи. Пока, ребятки, котятки.